Добрый день. Женщина задала вопрос про своего супруга. Он у нее сильно пьет, алкоголик, несколько раз уже зашивался, и вот сейчас подходит время опять того, что этот период, когда он зашивался, заканчивается. И вот она спрашивает, справится ли он сам, не будет он больше пить, все ли у них будет в порядке. И вот кружка нам говорит, что нет, не справится. Вот смотрите, двойка на дне. Двойка — это неприятности, проблемы, ссоры, скандалы. Вот крокодил прям под двойкой, видите, такое, мордочка крокодила. Тоже неприятный знак, да, такой, отрицательный, скажем. И вот самое такое вот, как восьмерка, и здесь тоже похоже. А это как бесконечность, знак бесконечности, да? То есть все будет продолжаться так, как и было. Ничего не изменится. Вот, посмотрите, топорик. Топорик — это тоже символ скандалов, ссор. Вот еще я увидела, посмотрите, похоже как на костер. Вот как вот дерево, да? Дерево — это жизнь, благополучие, но оно пробитое, да, везде. И прям костер посередине получился. А костер — это тоже ссоры, скандалы. Ничего хорошего. Да, так что не будет он бросать алкоголизм свой, будет также пить. Ей надо подумать о своей личной жизни. То есть или терпеть дальше это, или уходить от него и строить свою личную новую жизнь. Вот так вот кружечка нам рассказывает. Удачи вам!